Из небольших веток желательно сделать настил для ног. Ноги греть, сушить желательно без носков, без синтетики, просто в голом виде, ну либо в шерстяных или хлопчатобумажных носках, чтобы не получить сильный ожог от прилипшей жидкой синтетики. Ботинки лучше сушить вот так, в удалении, то есть принцип такой: перегревается нога, значит перегревается обувь, а обувь в выживании — это практически жизнь. Вот у нас жерди пережглись, никаких усилий практически не нужно было. Вот они сдвигаются в центр, но только чтобы кончики были в центре пламени, не пламени, а в районе углей, а чтобы было сразу какое-то расстояние, чтобы они не полыхнули куда-то в сторону там вещей, людей. То есть за этим надо следить. То есть получается такая звезда из жердей.